Всем привет, я снова с вами. Вот вашему вниманию представляется новое расследование. Оно было сделано нашей командой оперативно. Буквально за один день мы нашли всю эту информацию. И самое главное, хотел попросить вас подписаться на все наши YouTube-каналы. Это Темиров Лайв, Темиров Лайв КГ и Темиров и АйТТС. Ну и на наши соцсети. Это была бы огромная наша поддержка, вклад в работу нашей команды с вашей стороны. Ну и если есть возможность поддержать нас в Патреоне, если нет, то обратиться к вашим близким, знакомым, у которых такая возможность есть. Там, в принципе, легко разобраться, достаточно иметь банковскую карточку. Приятного просмотра. Итак, сегодня глава Кабинета министров Акылбек Джапаров прилетел в Алматы с рабочей поездкой. На сайте правительства, как обычно у нас бывает, не опубликовали снимки самолета, на котором Джапаров прибыл в казахстанский город. Но YouTube-канал государственного телевидения нам очень помог, потому что на канале Алато-24 опубликовано видео прибытия Акылбека Джапарова. Они также старались не показывать самолет, но на 18-й секунде этого ролика мы увидели борт в отражении машины. На хвосту мы можем даже разобрать некоторые цифры бортового номера. Это самолет с бортовыми номерами EX-88012. Сайт Flightradar24 подтверждает, что борт с этими номерами летал из Бишкека в Алматы в это время. Реестр гражданской авиации показывает, что самолет зарегистрирован на компанию OSO Global 8 Airlines 5 августа. Эта компания с иностранным участием открылась 15 августа прошлого года. То есть самолет на компанию зарегистрировали раньше, чем фирма начала существовать. А что, так можно было, что ли? Единственным учредителем и директором является Маганис Угис. Поисковик выдает нам латвийского бизнесмена, бывшего руководителя латвийских железных дорог. По сообщению Baltijas Balss, Маганис Угис в Латвии ныне обвиняемый по 2 судебным процессам по подозрению в коррупции. Дело о самой большой взятке в истории Латвии, 500 000 евро, рассматривают не в столице, а вот в этом Лимбашском районном суде. Это репортаж 5-летней давностью. Угис Маганис тогда выиграл суд. Но буквально в начале этого года была подана апелляция, и дело о самой крупной взятке в истории Латвии возобновили. Является ли именно этот Маганис Угис владельцем новой авиакомпании в Кыргызстане, пока что неизвестно. Самолет Beechcraft 390, по иронии судьбы, имеет название «Премьер». Сайт aviapages.com высчитал стоимость полета в одну сторону. Это в среднем 6200 евро. В обе стороны, значит, 12400. В сомах это 1 165 000. Телевизор дегенде даймеле көріп атабызда. Садыр Жапаровқа да рахмат деп. Көңіліміз тулап, пенсиясы көйтіп атыптыр деп ұғып атабыз. Күтіп атырмын ғалайын, күтемден келсе алайын деген ой бар. Таласское областное телевидение объясняет, что на повышение пенсии ушло много денег. И эта бабушка вместо 7000 сомов получит почти 9000. Несложно подсчитать, что комфортная поездка Акылбека Джапарова в Алматы составила 129 таких пенсий. То есть одна такая поездка – это деньги нашей бабушки из Таласа за 10 лет. Судя по данным трекеров, самолет часто летает в Минск, Москву, Ниццу, Милан. И да, маленькая такая деталь напоследок. Эта фирма-производитель самолетов не новая для Кыргызстана. В 2008 году Курманбек Бакиев для себя купил самолет Beechcraft. Только модель называлась не «Премьер», а «Кинг», что в переводе означает «король».